Саш, микрофон подними, пожалуйста. Невозможно сбежать от щемящего чувства. Не знаю, есть ли имя ему. Если есть, то неведомо мне. Сладко-горькое счастье держать, ни на миг не теряя, чей-то образ внутри, как свечу. На холодном окне расплывается наледь, слезами стекая, как время, и рисует разводы печали на грани стекла. Бесполезная память, нелепое странное бремя, беззащитно хрустально и нежно, по-детски светла. Я не умру от любви, не надейтесь, я выживу. Осень растворяется в снеге уже и уходит. Куда-то бреду, по бульвару безлюдному, как он не сносен, этот город растрепанных масок и проданных душ. Обречен на трезвоне, гоняют по кругу трамваи и отражаются тускло в глазницах унылых витрин. Одиночество здесь органично, оно проникает с воздухом в легкие, в кровь и съедает потом изнутри. Остаются нелепые мысли о Боге и рае, вроде детской мечты, утонувшей в обмане и лжи, но связующей ниточкой с небом и с ним примеряя. Я не умру от любви, я от нее буду жить. Перекрестья аллей, по заброшенных парках, манит тайны своей. Из кустарников арка, словно дверь, мир другой, где излишни слова, там тенистый покой. Мастер мой, я жива, но устала немного от прилипчивой лжи, что за мной по дорогам кругом. Миражи тают снова и снова в тумане утра. Я желала б иного, лишь бы окрик «пора» прозвучал, как отмашка, чтобы новый разбег начала от вчерашних метаний к тебе. Я, решаясь на это, в сердцевине аллей неизвестного где-то. Не суди, пожалей, страсти нету уже, только нежность без дна. Я любой нервный жест принимаю за знак. Слишком странное место, перекрестья аллей, мы не врозь, не вместе, толще неба и лет разделяют жестоко. Мастер мой, я весну подарила б глубокой, жертвы нет в том, коснусь тонких рук твоих, арка, как ворота, куда? В позаброшенных парках нет тебя никогда. Раскрываюсь тебе до нога, разрывая стихи на созвучья, и надеюсь, что я, дорога, хоть немного тебе. Но паучья мерзость тихо ползет по спине, заполняя собою пустоты, и апрельский нетающий снег мнится карой небесной за что-то. Откровений хочу и тепла от тебя. Безрассудно, довоя, достаю из сознания хлам, может, даже не хлам, но пустое, приходящее, суетные дни и бездонные весенние ночи. Постоянно толкутся они и сменяют друг друга. Пророчить не хочу и не буду, апрель обнажает сомнения, мысли буйно пляшут, и строгий запрет на желание лег. Я зависла в пустоте, без воздушности. Снег тает медленно слишком. Отсюда, где весны и весной-то нет, не сбежать, к сожалению, и чуда не дождаться. Реальность не взять и в руках не согреть, это ясно. Раскрываюсь тебе, да нельзя, многословно, тревожно и насмех поднимаю себя. Но зачем? Откровенность не лечит ни разу, лишь калечит. Хочу на плече притаиться твоем. Ушлый разум говорит, мол, забудь, захлебнись суетой, все пройдет, не иначе. Отключаю его. Задержись в моей жизни, когда ты незрячий.